Ну что, друзья, всех вітаю. Ранок субботы мы собираемся стартовать на взмахания у места Днепро. Ось, собственно, автомобиль намытый, готовый, не полный боевой, но в достаточно боевой готовности. Вот, в принципе, подключили питание. Ось, он стоял без питания, тому погодка прекрасная. Вот, собственно, стартуем у город Днепр на взмахания. Следуйте и не отключайтесь. Площадку достатньо велика кількість автомобілів приїхала наверное, з два, може з три десятка. Зареєструвались. Е е система Дениса Монастирського роздає OpenAIR. Посмотрим, кто с чем приехал Так, тут что-то пусто Добрый 6 пар 20 с чем, с чем катаются люди С чем проезжают А саб есть? А в каких классах участвуешь? 300 и 2, 2, а. а фронт не ван лимит? Или... А. Такой мини-обзор, кто с чем приехал. А, ты там... Угу. Угу. Форс пятнаха, и. А что за моноблок? 2700. А, я смотрю, что саб вылыки, а моноблок не вылыки. Да, ну да, понял. Ну, удачки. А тут что ж, все стоять? Пойдем. Тут все закрытие, А тут открытие есть. Пока мы замеры, сейчас позаснимем, кто с чем приехал. Три пары двадцаток, добрый. Нежданчик, здорово. А что по басу, привет? Что по басу? Это тут тиасик, да, какой-то? Что? это тиасик, или что? А, это планшет, ага, нормально. Интересно. вось двенаха стоит. Гвоздь двенаха. Чисто на гвоздях все по бюджету. Ну да, нормально. Для А в каких классах участвуешь? 150, Фрон. Нормально. Вот тут уже посерьезнее аппаратура. Привет. Минус слабый. Чего? Уже? Ого. А, ду, да, да. мое, мое. Елки палки ну, Там в заднюю дверь кто Что такое? Шесть пар двадцаточек. Так это же Видишь? Так, спишь, что, что значит брать ДСТ и что значит брать ДСТ в Бразилу? Вот такая у меня получается. Блин, ну, жестко. Это ты на пристрелке, да? Так, смотрим дальше. Здесь у вас 2101 или, короче, копейка. Так, там усилитель. Ух ты ж, елки-палки, ты смотри, какая дверь. Да? на фронтуху. Интересно. Так, тут какой-то сап. Опа. Интересно, интересно, прям с такими доворотами. Так. Знакомый автомобиль. Да не закрывай, не закрывай. Мы пока не начались замеры, думаю, зайду, засниму трошки. А это мы ящики делали. что, настроил? Так. А нет. не пристреливал, ничего? Вообще, ну, в Славянске нема ни до прибора, чтобы пристреляли. А -а -а. Вообще, типа. И дали что тут чуть довалили, стреляли. За регулятор ходил тут типу сразу, блядь. Пусть кишел в защиту. Я думаю, пизд, да, опять сажал. Валер... Да нет нормально. Ну да, там вот пацаны раз пристреливались, самые лягли да, да, да. а в восьмерке. Да, знаю. А франтушу, типа, ничего нема. это 20, 20, 25, 25, я думаю, это ж не 16. 20, 20, <laughs> ну да. Одни из 30 сварили, сказали, правильно, тачка кента, блин. Честно, перед царевами мы поклали один из моноблок, типа, отрыгнул, взял кента. На фронт, сплетали, типа, три динамики тоже кента. Короче, ну, как, как иногда это бывает, да? Что-то красиво. есть что показать нормально это просто покрасили или какой-то аквапринт что-то покрасили короче чисто полочек брали краску на перчатках не ну все равно уже выглядит не просто а этот лабу бучи кто знает как-то там рассказывай секрет ехали с утра ебали губой вырвали губу проебали кусочек пластика короче лайфхак можно сказать да понял ну удачки Так, ну ладно, дальше еще пройдем, посмотрим. Хотя кто-то что-то навалил. О, тут тоже 6 фар 20. Ну, тут, тут тоже нет, не мах. Очень жарко, очень жарко. Вот, но ну а остальную часть, я думаю, заснимем чуть попозже. сейчас заснимем небольшой обзор на систему Денисов, То та машина была Ланас, да? да? Так, это у нас Kia. Sense, Sense был. Это а, Rio. Так, а ну расскажи в двух словах, что тут у нас. Я вижу, это двенадцатки, да, в дверях? Да, в дверях 12 БМС, 12 n 610 это рупорные медбасы. Им нужен малый объем из-за того, что очень низкая добротность и очень, сильный, ну, очень сильная магнитная система. Но сложные в настройке. Почему? Потому что после 1,6 кГц сбор плюс 10 дБ. А, ага. То есть ну, научился их настраивать. Но как бы работает в объеме 25 литров от 80 Гц до 1,2 кГц. <связано> а, далее стоят большой рупор, это Etin Sound 10XE64, если не изменяет память, плюс сам драйвер BMS-4552NG димовые Ну и ВЧ аналогичный, бмс рупор и травер такой же. Ну как у них линейность хорошая, решил их поставить. Ну В багажнике находятся, ну это как гибрид оформления, четвертьволновой резонатор со смещением на одну треть, плюс планар. Планар это. Ну тут прям уже такие матюки, можно сказать, сам корпус, где помещен динамик. То есть он усиливает 80 герц сейчас. Как раз то, чего не хватает. Работает все как бы от трех усилителей. Усилители старые, марки, я думаю, вообще не стоит. А где не расположены? Это они расположены? Будет глянуть. Под передним сиденьем водителя и второй под пассажирским сиденьем. А, у тебя прям типа да, стелс, да, короче, да. да? Ничего нет. Ну, да. Здесь надо самокат возить, все, короче работают после соревнования, вынимают, вынимаются, двенашки от 60 запускаются с головой. Пошел, да? Понял, блин, ну прикольно. Система простая, но вроде играет. Не, ну на площадочку озвучивает так бодренько. И как это раз... Она, это она настроена сейчас более-менее на качество, на скорую. Драйвера задушены в минус 17 ага. по уровню, Медбасы в минус 2, в минус 1. Если сейчас распустить, ну, Тут Прям как положено, да? Ну, понял, дякую, да, да, удачи. Итак, короче, уже поехал из-за меры фронтил. Так, это у нас сейчас? Калина. лада калина. Ну, давай, они с той стороны. Это шестнадцать, двадцать. Шестнадцать, двадцатки. Кто знает? Шестнадцать? А, двадцатки? Ну-ка, подивимся цифры. 188. Так, еще у нас есть вот такой цикавый аппарат, да? А ну расскажи в двух словах я на YouTube. Бежитненько, бежитненько. Запилю это, запилю на невеличке обзор. Это что, Opel? Опеля по... Omega. Автомобал такой. Ну, слышишь, лежит, да? Он на пневме? На пневме, да. ржавый. В порядке, не, ну вид имеет. Так, а теперь давай с фронта начнем. Две двадцатки, ки О, очки, блин. Ну, размер, конечно, да. Даймонды. Ага, ага. От TXA 2.1800. Ага. Тут должны быть э, две пары хипертонов, но они сгорели. Ага, ага. Тут должен быть порт, но у нас... Э, а, у нас раскрыл, да? ...в Ага, ага. Не на часе. Я понял, ага. Так. Ну, и самое интересное, да, так сказать. Тут э, 4 пятнашки, бюджетные, 720 RMS, mm -hmm. там катушка 2,5 дюйма. Ага. Ну прикольненько, прикольненько, давай, ага, тут багажнички еще. Можно, я бачил, цікаво подивиться. О, ну. Играют так. от моста нормально. аудиобиты. Они в мост играют, да? В мост. А, да, а, нормально. 2 по 2, 2 кВт, водином. Uh -huh. uh -huh. Пусть на фронт, на пищи хватает плюс сбоку. Uh -huh. uh -huh. Ну и тут. Ну что ж, не фас, это здоровый такой компрессор. Да, О да. Ну да. Ресивер, да. Тут ресивер на воздух, там еще газовый баллон. Одна uh -huh. а секция 30-го лития. Uh -huh капотом валио 180 без регулятора тогда ну, да, да. не ну блин багажничек такой приятный вид имеет ну, есть, нормально. есть не однозначно ну, знаешь как есть. да есть куда расти но не так же открыла там вообще так, вот, черт приятный, черт, черт поймет да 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 не в порядке в порядке да. а ты что бас отмерял, фронт еще не мерял, да или ты фронт сейчас хочу ну, короче, ну ты участвуешь, да? Да, да, да. Все, понял, добренько. Короче, уже отмерили фронты, сейчас будет мерять бас рейс 129.99, и опять собралась очередь, вот, и, короче, чекаем, мо... поедешь, да? Ну, правильно, правильно, вот, короче, чекаем ему черку. Всім добрий вечір. Тільки добрався до тачки і хотів би засняти це невеличке відео, поблагодарити, подякувати усім організаторам, усім спонсорам цих змагань. Дуже класно провели, дуже класно організували соревновання, класна була атмосфера на площадці, гарні призи, офігенні кубки. Всім велике дякую. Тим паче у такий час, як то кажуть, ось. Ну і що, залишайтесь на зв'язку з Максаунд і живіть громко.